Кем была уничтожена древняя цивилизация шумеров? Нам известно, что эта великая цивилизация была уничтожена распространением большого количества радиоактивной пыли по всей территории. Найденные скелеты на глубине нескольких метров держались за руки в свою предсмертную минуту и были в странных извращенных позах, а в их костях было найдено колоссальное количество радиации, которая сохранилась за столько веков. Только подумайте об этом. Какая разрушительная сила могла повлиять на течение жизни такой цивилизации, или что могло рвануть, если на Земле не было никаких даже предпосылок к ядерной энергетике? Эти и другие загадки настоящие, а не переписанные в школьных учебниках истории, мы разбираем в нашем основном канале, я оставлю его в закрепленном комментарии.